На нас добре утро. У нас красива утро. гостіва, я буду да, сказав. Гостіва, да? масштабна і красива. У нас в гостях учасниці конкурсу краси в місті Ровоград. Привіт, дівчата! Добре. Добре. По черзі вас буду представляти. Можете махати, щоб ми розуміли, де хто. Юлія Роговська, Анна Петрова. Аліна Волкова і Юлія Соколенко. Ще я всіх, порядку, я всіх, я всіх правильно по порядку, по порядку всіх назвала. Привіт, дівчата і ще раз. Як у вас настрій? Отлічне настроєння. Ви, ви готові? Ви не виснажені перед підготовкою. Ні, Навпаки. Так і що неділя? Що це ще <реку> <що це, реку> <і тиждень>, правильно? <реку> На сладі це як проходить підготовка, як взагалі для людей, які ніколи не брали участь, ну, не знаю, може, як Діма може брав я, участь звісно, у конкурсах да, краси. Участь, звісно, звісно. Як приготуватися до конкурсу краси? Це дуже цікаво. Ну, в первую очередь. Ос -осно Основы да. какие-то. Ну, во-первых, нужно ходить на все тренировки, чтобы понимать, что делать, как делать. Потому что мы работаем, ну, не каждый за себя а в группе. То есть от каждого из нас будет зависеть, как пройдет этот конкурс. Ну, нужно, во-первых, отдаваться даже этим тренировкам. Потому что на конкурсе ты понимаешь, что будет то же самое. Нужно все делать хорошо и трудиться над этим всем. Так скромно. Ну, но все, да. Кто из вас уже участвовал в подобных конкурсах? Я в прошлом году участвовала в королеве Кирова Рада. Так. Так что результат? у меня есть. Королева подиума. То есть умеете ходить красиво, да? Угу. Надеюсь. Да, хорошо. Кто еще? Не стесняйтесь, все так? хорошо. Стив Перша. Еще Перша. конкурс не начался, можете расслабиться. Кто еще? Юль, дивись, ну зрозуміло, що уже ніхто Юра, тільки ну, дивись, так можна так. порівняти ці два конкурси. Підготовка однакова можливо складніше, можливо, простіше. В чому відмінності взагалі? Ну, безусловно, в кожному конкурсі йде підготовка на вищому рівні. Хочуть, щоб був отличний результат. В принципі, працюють хореографи, що там, що здесь стараємося. Подготовка отличная. А какие конкурсные выходы будут в этот раз? Будет выход в купальниках, будет выход из магазина Бродвей. Вы будете выходить из магазина? На одежде, что ты На одежде из магазина Бродвей. Так, что еще? Верхняя одежда. И на презентацию мы будем выходить в украинских костюмах. И также презентация вечерних платьев. Що таке презентація? Що ви будете презентувати? Які свої сторони показувати? E, Нескільки слов о себе. а так обачне Угу. Ви вже знаєте, що ви будете говорити? То це буде да. якась це буде якась заготовка, це буде імпровізація, не знаю, чи будуть якісь питання від журі. У нас був непосередньо не ми будемо говорити, нас будуть представляти самі ведучі. Тобто будуть дефіле і представлення одразу ж. У меня вопрос такой более философского характера. Я хочу, чтобы сейчас каждый ответил на него. Можно лаконично, можно развернуто. Какими особенностями, может быть, какая изюминка должна быть в мисс Кировоград 2016? Как вы считаете? Она Кировоград? должна быть харизматична. Так. Она должна разрушать, наверное, даже стереотипы о красивых девушках. Считаю... Она должна быть красива снаружи и изнутри. Я считаю, что она должна быть достойна этой победы и достойна, чтобы представляла Кировоград. Так. Мне кажется, нужно, чтобы была уверена в себе, чтобы могла показать себя, и свои стороны лучшие. Ну, я присоединяюсь ко всему, что было сказано. Ну, просто это действительно так и есть, что девушка должна быть красивой не только снаружи, но и внутри. От этого тоже много очень зависит. А интеллектуального конкурса не будет? Нет. К сожалению. Так Дивіться, для тих, хто зараз дивиться а, ранкову каву, чим ви, буде, чим ви можете заманити? Тобто люди, Людина, яка, наприклад, бувала вже на конкурсах краси, ну, можливо, думає, буде те ж саме. Що буде таке особливе? Чому варто прийти саме на цей конкурс краси? Діло в тому, що міський Равоград – це найярше, найефектніше, найвосхитливіше шоу краси у нас в місті. Тому мені здається, що не в обіду, звісно, іншим мероприятием подобного смысла, но это вот все-таки самый высокий уровень. Победительница будет представлять нашу область на ну, Мисс Украина, поэтому... Нужно прийти, поддержать А также 20 красивых девушек будут выходить в купальниках, поэтому приходите. Красивых, наикрасивейших в а, первую я знаю, что недавно сюда приезжала комиссия Мисс Украин 2016. Было Были ли этим? вы на кастинге? Это? Да, Дуэли. как раз совпал кастинг на мисс Кировоград с этим же кастингом. К нам приезжали именно непосредственно в агентство, смотрели, отбирали девочек. Некоторые заполняли заявку и непосредственно общались с обеими представителями. А э, вы участвовали в этом кастинге или нет? Участвовали и общались. Что сказали? Мы вам перезвоним? Вот это любимая фразочка людей? Нет, нет? Или почему? Кого-то Они... взяли? Пригласили. Ну, нужно... Некоторых взяли сразу, они заполнили анкету. Некоторым сказали, чтобы они заполнили в онлайн голосование, чтобы приняли участие. Было интервью. Задавали безумно интересные вопросы. Даже на английском общались немного. Было дело. Ну, твои вопросы про интеллектуальную складу, вы видите, что все выбирают, да. выбирают еще и девчат на телеке по Ну, сто процентов. Ну, потому что там будет интеллектуально. На Мисс Укра... Украина будет... Вы и не, не боитесь представлять Кировоград, если выиграете на таком уровне? Ну, потому да, что да, там будет более страшно, глобальное шоу. Нужно ну, будет поработать может. над собой, над своей уверенностью. Вот, все, как в каком плане? Ну, позаниматься в плане всякие вопросы, может, посмотреть, на что ты способна чтобы кто-то проверил твой интеллектуальный уровень <laughs> попросить даже вы в прошлом году были на Оград»? ну просто смотрели или не участвовали не тогда у нас нет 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 смысла задавать вопрос чем будет отличаться тот мистерограм от этого мистера Град. я думаю девчата и так сказали что это будет шоу Только, девушек, и они его творят, <laughs> его творят. <laughs> мы <laughs> стараемся да девочки ну э, удачи вам э, желаем успехов Пускай победит, хотел сказать сильнейшая, но как куда сильнейшая, Красивейшая. Давайте уже, пускай будет так. Удачи вам. Мы, возможно, придем на этот конкурс, посмотрим, оценим. Все. Приходите, приходите. оценивайте. Будем рады. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо вам всем. Такие послушные девочки. Надо прийти посмотреть, друзья. Ну а мы двигаемся дальше и передаем слово Паше Усику, который знает много о Ютубе.